Прийнято щиро дякую. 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 68 питання. Затвердження складу Державної протичної комісії при Бердянській міській раді. новій редакції. Шановні, це треба, це склад комісії, будь ласка, тут нема політики. Прошу підтримати. тому що комісія не працює. Прошу вас. 69 -е питання порядку денного. Затвердження програм фінансування витрат пов'язане з виконанням рішення Господарського суду Запорізької області. Прошу підтримати, тому що по втором рішенні вже проголосували. Не паралізувати роботу Абсолютно правильно. Тут теж нет політики. Чисто хазяйський вопрос. Прошу підтримати, тому що дійсно зараз їхні люди пойдут в субботу, в воскресенье, иначе ж никто никуда не піде. Прошу піддержати. Под Дякую большое. 70-питання -е. порядку денного. Внесені змін до положення про порядок надання земельних ділянок громадянам для будівництва обслуговування. Будь ласка, голосуємо. Будь ласка, голосуємо. І останнє питання. Про звільнення заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів. Будь ласка, голосуємо. Голосуйте, будь ласка. Що це за питання? Не треба коментувати. Голосуйте. Будь ласка. по честному, то я все равно благодарю вас за работу и спасибо, что вы вернулись по одной причине. Как бы мы с вами что-то чубанирвали, что не, не спорили, а людям нужен результат. Поэтому прошу вас, кто желает, помочь. Кто желает... Я сейчас в поеду Кто желает, особенно депутаты-мажоритарщики, кто желает подсказать, где что надо на участке Прошу вас, не на словах, в письменном виде. Мы систематизируем. Делали каждый час, плохо получается. Теперь мы говорили, с утра и в обед делаем корректировку, перераспределение всех тех наших людей и техники. Поэтому бензин... Бензин, благодаря тому, что вы проголосовали за, уже вы выделили зеленкор. Закрывайте сессию. Поэтому, если нет возражений, сейчас я закрою сессию, там слово. Поэтому, если нет возражений, пожалуйста, придите после сессии. Если нету разного, позвольте мне закрыть сессию, после этого остаемся, задаем друг другу вопросы. Давайте сессию закроем вопросы. Да, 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 за ту помощь, которую нам оказали, проголосовал за решение, касающееся нас. Я всегда лично, я состава роты, не как офицер милиции, как просто гражданин Бердянска. Рота исключительно на 100% не Люди, которые готовы с оружием в руках, стоят насмерть за всех жителей України, города Бердянска и за вас в том числе, за ваши семьи за ваших детей, за ваших внуков, за вас в бизнес. Просто когда вы работаете, принимаете какие-то решения, я прошу вас, помните об этом. Спасибо. Спасибо. Уважаемые коллеги депутаты, есть необходимость нам остаться? Я прошу, останьтесь, пожалуйста. А давайте мы сейчас останемся и поговорим. Замы, замы.